Заходя в помещение, в котором находится камин, невольно обращаешь на него внимание. Камин для комнаты с точки зрения его изначального функционала является предметом, создающим тепло в помещении. Если сравнивать камин с частью тела человека, то он, несомненно, его сердце, которое разгоняет кровь по венам. Так и камин, излучая тепло, создает перепады температур воздушных масс в атмосфере, которые, перемешиваясь, обеспечивают благоприятные условия для жизни, в частности для отдыха человека. Рассмотрим несколько вариантов декорирования комнаты вообще и камина, в частности, чтобы оценить игру света, при которой с одной стороны можно приглушить яркость цвета красного кирпича, а при другой расстановке акцентов усилить цвет многократно. Первый случай, когда цвет красного кирпича декорирован фактурными тканями и дополнен нейтральными оттенками красок. Посмотрите, как цвет начинает загораться и становится с каждым разом все ярче и ярче. Все от того, что теплые нейтральные приглушенные оттенки красок, имеющие совсем небольшой отголосок яркого бордового цвета в себе, приятно гармонируют с сочным кирпичным цветом камина. Так, удачно складывающуюся гармоничную картину тепла и домашнего уюта дополняют различные предметы утвари, изготовленные из дерева смуглых пород, а также ковры из натуральных материалов. Стоит заметить, что цветовая гамма всего интерьера не содержит оттенков бордового кирпича. Оттенки интерьера сплошь холодные, во время этого общая сложившаяся атмосфера излучает теплоту и домашний уют. Подобного эффекта способствует достичь сочетания цвета камина, настоящих тканей ковров и многочисленные крупные элементы из смуглого дерева. Основной акцент возложен на камин цвета бордового кирпича. Его в свою очередь очень гармонично дополняет ковер из натурального материала, рисунок которого изготовлен в восточном стиле. И окончательная атмосфера складывается вкраплением в ансамбль элементов мебели из смуглых пород древесины в темно-коричневой гамме. Подобный вариант интерьера можно использовать в любом имеющемся у вас помещении. Рассмотрим еще один вариант, когда сочетаются, как можно изначально показаться, несочетаемые оттенки цветов, такие как бледно-голубой цвет стен и естественный оттенок кирпича. Замечу, что в данном варианте применен не чистый белый оттенок, а его цвет слоновой кости. В данном случае интерьер выглядит очень благородно. Оттенок слоновой кости придает помещению ощущение сдержанности, однако при этом изысканности, что в свою очередь не противоречит с уютом. Использование в декорировании помещения такой детали, как камин с красной кирпичной отделкой, наиболее традиционный виток отделки комнаты. Камин с отделкой из кирпича является тем стержнем декора, с которым совмещается абсолютно любая деталь. Бывают случаи, когда камин в комнате отяжеляет пространство, и его так и хочется облегчить, сделать воздушным, практически парящим над полом. Но при всем этом кардинальных конструктивных работ совершать не хочется, то следует осветлить тон дома. Для этого применяют легкую, почти прозрачную краску, чтобы добиться необходимой степени размытости изначального оттенка цвета. Полезные советы по оформлению вашего дома или квартиры, а также скидки и распродажи до 70% вы найдете на нашем сайте домикнаш.ру.